экономического роста в районе 3% будет крайне сложно. Почему? Потому что меняется ситуация на внешних рынках. Она вроде бы и неплохая для Украины но она резко меняется на тех рынках, где мы широко представлены. Это прежде всего на рынке Европейского Союза. 40% украинского экспорта реализуемые на территории Европейского Союза в случае девальвации евро по отношению к доллару может означать для Украины минус 2% в годовом исчислении и для ее ВВП. Поэтому я считаю, что 1-2% роста украинского в следующем году, мне кажется, более реальными. Тем более, что не меняется модели роста, мы остаемся в прежней вот этой архаичной, экспортно-ориентированной модели роста. Что касается курса, я бы ориентировался на то, что Украина нуждается во внешнем финансировании в следующем году в районе от 5 до 10 миллиардов долларов. У меня есть серьезные опасения, связанные с тем, что этот ресурс можно получить в виде прямых иностранных инвестиций. Для того, чтобы это было именно так, в виде прямых иностранных инвестиций, надо как минимум попытаться провести активно структурные реформы, но даже активные структурные реформы не дадут такого быстрого эффекта в плане притока валюты, И поэтому надо ориентироваться на внешние заимствования. У меня есть опасения по поводу того, что программа сотрудничества с международным валютным фондом может оказаться на временной фаузе, а это означает, что вот этот относительно дешевый кредитный ресурс по 3 процента годовых от международных финансовых институций в Украину рискует не поступить это достаточно длительный период времени, что может стимулировать украинскую власть на выход на внешние рынки заимствования капитала и делать заимствования там, скажем, под 7-8% годовых, что фактически в два раза дороже, чем тот ресурс, который Украина может получать от международных финансовых институций. Это крайне опасный шаг, учитывая то, что на украинских налогоплательщиках и так уже находится долго в районе 90% ВВП фактически более чем 5% ВВП надо отдавать только за обслуживание этих долгов, за выплату процентов. Поэтому дополнительные долги, ну, как минимум, крайне нежелательные. И тем не менее, я считаю, что у Украины есть все возможности выдержать курсовой коридор в следующем году в районе 30 гривен, там, скажем, плюс-минус 5%. И я бы допускал, что Национальный банк скорее пойдет на снижение объема золотовалютных резервов, нежели на существенную э, девальвацию. Поэтому в этом плане э, я бы особенно не беспокоился, но я бы беспокоился в плане того, что э, отсутствие реформ может создать э, основы для нового экономического кризиса, скажем, в 2018 году это крайне опасно, учитывая, что, в общем Украина является одной из самых бедных европейских стран и Украина точно не самая богатая страна в мире, поэтому любое ухудшение экономическое может здесь приводить к серьезному росту социального напряжения с последующими там, перестановками и политическими последствиями, которые мы, в общем, не единожды наблюдали в Украине.